Це програма наголос. І так, з рішенням Кабміну з квітня українці платитимуть за новими тарифами за газ та тепло. У найближчі 20 хвилин про те, чи мають мешканці право подавати в суд на монополістів, якщо в будинку немає прибудинкового лічильника, чи врятують незаможних субсидій, та чи буде вигідніше населенню перейти на електричну систему опалення і взагалі про те, як жити? Далі будемо говорити в цій студії. Гість програми голова громадського об'єднання, експертна платформа з енергоефективності Ігор Черкашин. Вітаю вас. День. Ну, З цього і почнемо. Почнемо з головного. Так, тарифи для населення за фактом піднімуть в рази. Зрозуміло, що далеко не всім це по кишені. І чи дійсно людину, за вашими даними, можуть вигнати з квартири за неплатежі? Вопрос з тому, що крім тарифів на електроенергію і газ, треба сказати, що повинна тарифи на воду так, ну це і на гарячу ось, воду. Так. Ви, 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 скажете, в комплекті. информация о да, часы, часы, да. Часы, да значит вопрос заключается в чем что с одной стороны комплексное повышение тарифов это это плюс то есть казалось бы национальный регулятор должен был сбалансировать тарифы между собой и комплексно предложить их обществу как некий этап в реализации так скажем перехода на некие цены, которые более-менее соответствуют затратной части, с тем, чтобы убрать субсидирование, кросс-субсидирование по разным э, видам энергоресурсов, там разные системы субсидирования существуют. Вот. Но, с другой стороны, мы столкнулись с ситуацией, когда потребитель не был э, привлечен к обсуждению э, формирования тарифов на этапе, э, в общем-то, вызначения да, конкретных значений. Экспертное сообщество не было привлечено. То есть национальный регулятор на, свой, на, свое разумение так сказать, решил, что вот это будет так. В связи с этим возникло много вопросов. Возникли вопросы, насколько обоснованы затраты, насколько обоснованы потери, которые были отнесены в тарифы. Какие инвестиционные Складовые, так сказать, во тарифе присутствуют, насколько они обоснованы. Потому что даже та же инвести... даже инвестиционная составляющая, она может быть рассчитана, например, под заемные средства, под кредитные ресурсы внутри Украины. Так, так. А может быть рассчитана под европейские, а может быть рассчитана под некие кредитные ресурсы, которые дают нам на очень льготных условиях Европейский банк реконструкции и развития, тот же самый МВФ. Поэтому э, все это надо было, было бы изучать и э, объяснять обществу, почему именно такие тарифы. Безусловно, мы должны понять, что тарифы надо повышать. Вопрос заключается в другом. Насколько их надо повышать, насколько они обоснованы. Так. Мы должны четко понимать, что э, в социальном, а, спектре, социальном спектре тарифная политика это некий баланс между желанием продавца и возможностью потребителя. Потому что если потребитель не будет финансово обеспечивать потоки по оплате этих тарифов, смысла в повышении тарифов. Не существует. Но нам все чаще говорят, так называемая лунная фраза, так, экономично обгрунтованные тарифы. Что криется за этим выразом? Ну, э Экспертов тоже это интересует, что такое э экономически обгрунтованные тарифы. Есть еще самая интересная формулировка – рыночные тарифы. О. Вторая формулировка. Так. Но для того, чтобы мы понимали, что рыночный тариф он может сформироваться на конкурентном рынке то-то так. э, э, есть такой ланцюжок, да, э, если, рынковая если, цена да, рынку не да, если так. это рыночная цена, то должен быть рынок. Значит, то есть должен быть, э, в принципе, в адаптированное европейское законодательство должны быть разделены поставщики, э, продавцы, э, добытчики, э, все это должно или генератор генера, генерационной мощности, все это должно быть разложено и каждый должен находиться в своей, в своей нише. У нас, к сожалению все это как-то вот сильно совмещено, и мы имеем, монополь, мы имеем даже не рынок, а монопольное средоющее. такое выбора нет, особенно нет выбора в больших городах, особенно таком как Киев, где фактически, несмотря на то, что номинально Присутствует 30, например, поставщиков тепла в Киеве, но реально там 70 занимает один э, так. поставщик, поэтому это абсолютная монополия со всеми а может, европейскими параметрами. А можно ли возмутить эту монополию? вопрос нужно, нужно, нужно ли нужно а, ли нужно ли ее разрушать или нужно ее правильно регулировать? Так. В принципе, любая монополия за счет своих, скажем так, сбалансированных затратных механизмов, за счет вертикали управления, более-менее гораздо лучше настроенной, чем множественная, так скажем, генерация, она более экономически оправдана для самого внутреннего. Uh -huh. внутренней системы. Поэтому задача национального регулятора взять жесткие рамки с тем, чтобы вот эти интересы хорошо сбалансированной системы Сівща з інтересами общества. Але перед цим слід було поспілкуватися з експертами, слід було вивчити всю економіку цих підприємств, але наскільки я так розумію, нічого цього зроблено не було. Ну от смотрите, в качестве примера, в своєму в 2008-2009 годах, в мою бытность работы в национальном агентстве енергоефективності, государственной інспекції по энергосбережению, ми согласовували. сокращение удельных норм энергоемкости на энерго Второй знак после запятой, то есть за каждый вот уже второй знак после запятой шла борьба, насколько монополист должен сокращать удельную энергоемкость, то есть так. повышать энергоэффективность обратный хода. Да? Вот сейчас, учитывая что прошла так называемая дерегуляция, и когда, в принципе, ликвидированы все государственные инструменты контроля за удельной энергоемкостью. Я так понимаю, никто этим не занимается. Значит, соответственно, основная составляющая расход энергоресурсов на единицу продукции уже не подконтрольна. То есть это декларируемая величина. Соответствует она, не соответствует, непонятно. Второй момент – обоснованность потери. То есть мы, опять-таки, шло вот в том же Киеве, шло согласование, декларировалась одна цифра, им утвердили другую цифру, остальное они отнесли на, на свои затраты. То есть... Идет очень большая ну, манипуляция. А звідки взагалі з'являється вот вся цифра втрат? Ну, есть в так... есть какие-то формулы, есть какие-то Нет, но есть, безусловно, есть система расчетов, есть система формальных расчетов, есть система приборных расчетов, то есть по показаниям приборных приборов. Это все можно сделать, и это делается. Вопрос заключается в том, что национальный регулятор остался сегодня, в принципе, единственной структурой в государстве НКР и КП который а, уполномочены на контроль, но а, ни людского ресурса, ни технологического ресурса для осуществления контроля э, эта организация не имеет. И на вещи потребен такой регулятор. А... Это отдельный, отдельный вопрос. В том, в том в и я, я Да, думаю, это в идее, отдельный. Регулятор, регулятор, безусловно, должен быть все очень серьезной организацией. Это Верховный суд в энергетике. Вот мы должны так. четко понимать, это Верховный суд в энергетике. Мы должны понимать, наверное, такую вещь, что когда, например, Верховный суд Украины назначают судей, то они должны пройти все этапы судейской э, э, вертикали, знать, что такое уголовное право, административное право, хозяйственное так. право и так далее. Таким судям можно доверить решать вопросы страны на уровне Верховного суда Украины. Здесь фактически Верховный суд энергетики. И мы видим о том, что, к сожалению, большинство представителей, членов национального регулятора, вообще никогда не имели никакого отношения к энергетике, кроме как пользователей, да, включить mm. лампочку и штепсили. Поэтому сложно, сложно доверять такому регулятору. А нет доверия в обществе к регулятору, значит, не будет доверия к тем тарифам, которые они предлагают. Зрозуміло. А ви згадали про Міжнародний валютний фонд. Так? А, ну, кажуть, що те, що відбувається зараз, це одна, одна зі складових великого процесу, який носить назву Кредит МВФ. Так? А, якщо, хоча, якщо уважно придивитися до. Тих документів, які е, були подані і е, державою, і Міжнародним валютним фондом, то е, там немає фрази щодо підняття тарифів на комунальні послуги. Там є фраза про е, необхідність розробити кілька проектів спрямованих на економію споживання послуг. Але уряд, судячи за все, е, вибрав інший шлях. Ваш коментар з цього приводу чи дійсно те, що відбувається зараз, це е, виконання умов. Вот знаете, было достаточно, ну, достаточно давно, уже лет пять или шесть назад, у меня состоялся разговор с одним из руководителей МВФ по Восточной Европе на угу. одной из конференций, когда только пошла вот эта волна о том, что надо поднимать тариф. И мы достаточно быстро вот нашли такой вопрос о том, что поднятие тарифов без повышения социального уровня жизни ⁇ это прямой путь к социальному взрыву. Так. Это было воспринято, да, это так. Мы это понимаем. Имеете, да, это понимаем. Фонда. Да, по крайней мере, на тот момент так. понимали. Второй момент. Я задал вопрос, а почему вы, когда выделяете средства, достаточно большие средства в Украину, не привязываете их к целевым программам? например, на термомодернизацию зданий. Так. Чтобы их нельзя было ни влево, ни вправо потратить. А вот термомодернизация зданий. Вот обсчитали, например, так. например город Киев. Сколько нужно денег на термомодернизацию угу. города Киева. Далее, на термомодернизацию города Киева провели в течение там, определенного периода э, термомодернизацию зданий. И затем повысили тарифы в городе Киеве. Поймите, что если мы в зданиях имеем там в три раза э, потери выше, чем среднеевропейские, то сократив потери в здании, угу. поднятие на те же три, в три раза тарифов, в принципе, ничего э, для э, потребителя конечного не, не, не внесет в, абсолют, в абсолютных цифрах. Но ответ был следующий. К сожалению, ваше правительство, ну на тот момент это было не это правительство, а предыдущее, не разрабатывает такие целевые программы. Мы, к сожалению, сейчас видим ситуацию, что и сегодня таких целевых программ нет. Мы видим, что пошли по пути проектов замещения так называемых. То есть мы замещаем природный газ на другие uh -huh. виды топлива, там на биотопливо, на электрику, но понимаете, ведь без разницы, чем то топишь. Если ты в итоге воду несешь в друшваге, то она просто просачивается через друшвак. Да, Поэтому, наверное, проще да. дырочки заделать, а потом туда наливать воду. Уже э, в виде биотоплива, либо там не знаю, угля, биогаза, чего, чего угодно. Да? Потому что э, по большому счету сегодняшние Требования к теплоизоляционным свойствам зданий, оброждающих конструкций в мире таковы, даже у наших соседей, даже в Белоруссии, они уже настолько далеко ушли а, по а, государственному регулированию обязательности приводения зданий к, к определенному уровню энергопотребления, что ну, мы как-то совсем отстаем. Украина это может или не хочет? Я могу на вас... А на тех людей, которые за властный кошт, роблять типа... Вы знаете, вот тут есть как бы двойная. У нас вообще в Украине всегда любой гигантский-гигантский проект всегда начинается, когда появилась заинтересованность какой-то финансовой группы. Так. Вот я так понимаю, что пока ни одна финансовая группа не построила свой бизнес в сфере производства изоляционных материалов ну так чтобы по взрослому построить, так да, 맞아요. либо так чтобы вот развернуть э, такую строительную компанию огромнейшую, которая бы выполняла такие работы. Вот как только такая э, ситуация возникнет, то э, я думаю, что сразу у нас все и как-то побежит. Причем обратите внимание, Но что цены, в последнее цены время ед, цены нет. Я понимаю, Правильно. что это, это неправильно, но да. я говорю, как оно есть да. с точки зрения, как складывается у нас в стране. Плохо ли это, хорошо ли? К сожалению, вот таким детонатором движения у нас выступает интерес, личный интерес по большому счету. Вот, кстати, обратите внимание, что в последнее время резко активировались движения вокруг закона по ЭСКО, так называемых, энергосервисных контрактов угу. и так далее. То есть уже достаточно большая группа заинтересованных лиц хочет протянуть эти договора, эти, точнее, законы, на основании которых будут заключаться договора на эско энергосервисные услуги в зданиях, ну, в, пони, в, в понимании этих законов. Они немножко отличаются от того, как это понимают в Европе. У нас всегда чуть-чуть мы, так сказать... Свой Да, свое, да, свое понимание процесса. Но суть заключается в том, что я вижу, что уже появилась группа заинтересованных лиц, которые хотят этим заниматься. Другой разговор, что ну, как-то вот у нас всегда достаточно прямолинейно этим всем делают. Вот, знаете, как Одну, в одну уперлись, и ни шаг влево, ни шаг вправо вот идем только так. Хотя, считаю, хотя это был... не совсем. Не со... так. Тот алгоритм, который сегодня закладывается в тех законах, которые так усиленно проталкиваются через Верховную Раду, он не совсем правильный и он не совсем соответствует европейским страну. Да, счетцы но может изменить? Ну, это, в принципе, может запустить механизмы термомодернизации зданий, в первую очередь, бюджетной сферы. Бюджетные mm -hmm. сферы. Потому что давайте говорить откровенно, что ну что в понимании этих законов есть энергосервис, то есть есть определенные траты по статьям бюджетов на оплату электроэнергии, тепла в бюджетной сфере, и вот приходит компания, которая делает какие-то улучшения в здании и получает за счет сокращения ровных, затрат, значит, из этих статей, которые защищенными являются, то есть фактически это обязательные статьи платежей то есть это обязательный платеж, а свои средства обратно в течение какого-то периода времени, там, 5 лет, 6 лет, 10 лет и так далее. Вот, то есть, ну, вот, в принципе, по, как бы люди увидели, что есть ниша такая в бюджетной сфере и пытаются, мягко говоря, оседлать эту нишу. Понял. остальное питание у нас э, хвилина залишилась. Багато кто говорит, что субсидии могут выправить ситуацию. Что вы думаете из этого привода и что э, действительно э, за их отрыманием что изменится? Давайте говорить так, что такое субсидия? Опять-таки, вот на мое понимание субсидия ⁇ это констатация, человек должен констатировать, что он опустился ниже порога бедности, когда он обращается за субсидией. Поэтому, безусловно, не каждый человек сможет переступить этот психологический барьер и обратиться за субсидией. Люди будут выкручиваться, искать как-то варианты, зарабатывать. На этом, наверное, есть вот... Это игра, что сумма субсидий, которые, которые обратятся люди э, за компенсацией, не будет равна тем субсидиям, которые нынче идут, например, на автогаз напрямую <с из <с бюджета. И если на этой дельте бюджет что-то выиграет. Да. Но с точки зрения психологической ломки людей, что если люди все-таки э, выключат свои э, сдерживающие ограничители и скажут: да, мы бедные. И если посмотреть математику, то 70% с такими тарифами окажутся там за, за чертой бедности. То есть они номинально могут прийти за субсидиями. А тот механизм субсидий, который сегодня закладывается, он именно поддержка бедных, а не, скажем так, не связан с механизмом, который закладывался в повышение тарифов. То есть повышение тарифов нам так. декларировалось как уменьшение потребления энергоресурсов. То, деньги, тому что они станут э, выше да. награду, так то теперь э, за счет того чтобы компенсируется разница за счет субсидий фактически э, ну, нет нет необходимости си, сильно, сильно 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 да. сильно экономить другой разговор у нас ведь даже вот здесь обратите внимание такая ситуация вот по налогу на недвижимость у нас социальная норма 125 квадратных метров для дома а по газу, 200, куб, 200 кубов, это, грубо говоря, 65 квадратных метров, если в доме. Да? То есть несбалансированность вот, планки социальной, даже между разными законодательствами в одной и той же стране, они приводят к дисбалансу. То есть, вот, либо мы должны были потребление в доме сбалансировать, например, с теми же 125 квадратами, так. либо тогда там опускать на 60 квадратных метров. Да? То есть вот законы, принимаемые в государстве, к сожалению, не находятся в балансе. Такая же ситуация, э, например, тарифы электрики и газа. Мы говорим, что нам нужно потреблять электрику вместо газа, но при этом совершенно в тарифной политикой не заинтересовываем, действительно не заинтересовываем. Декларация есть, да, безусловно. Но вы попробуйте поставить тот электрокотел по всем согласованиям и так далее. Это, разумеется, тема Наступною розмови. Да. Дякую, що прийшли до нас. Наш час вичерпано. Mm -hmm. Глядачам нагадаю, що це була програма Наголос. Сьогодні в нашій студії ми спілкувалися з головою громадського об'єднання, експертна платформа з енергоефективності Ігорем Черкашиним. Сподіваюся, ці 20 хвилин провели з нами недарма. На все добре, хай вам щастить.